Почему стоит заказать памятник зимой? Похороныч объясняет. Когда горе немного улеглось, приходит время подумать о памятнике. Этот момент может наступить в любое время – зимой, весной или летом. Поэтому не стоит ждать сезона, ведь сделать все можно заранее и с выгодой. Во-первых, цена. Мы фиксируем стоимость. Если цена к сезону вырастет, вас уж беспокоить не будет. Во-вторых, спокойствие. Зимой меньше заказов, можно спокойно выбрать дизайн, материалы, без спешки и очередей. В-третьих, удобство. Мы готовим все заранее и устанавливаем памятник тогда, когда вам удобно. Вот почему зима – самое разумное время подумать о памятнике. Будет нелегко, но с нами легче.